Значит, вчера мы эти запчасти скрыли эпоксидным грунтом, но прошло больше 12 часов, соответственно, сегодня на этот грунт шпаклевать уже ММ нельзя, мокрый по мокрому. Соответственно, мы должны нанести риску. Риску мы сделаем красным скотч-брайтом. Саша аккуратно это все дело пробежится. Здесь достаточно толстый слой, поэтому я думаю, что мы нигде не протремся. И, соответственно, наносить следующий слой нам нет смысла. Если кто-то во время обработки скотч-брайтом протирается, соответственно, нужно опять повторно наносить эпоксидник. В данном случае хочу для тех, кто до конца не понял всю эту систему, я буду все время повторяться. Если только вы элемент будете шпаклевать, то применение эпоксидника намного эффективнее в плане стоимости и скорости работ, чем кислотный грунт. Все остальные запчасти, капот и багажник мы будем обрабатывать кислотником, потому что он будет сохнуть быстрее, чем эпоксидник. В то же время для капота особенно очень важна будет серьезная антикоррозионная защита. Багажник также будет краситься кислотником, потому что это ММ. Вот. И, соответственно, на кислотник мы наносим грунт мокрый по мокрому и, соответственно, красим. Если говорить про там новые бампера, да, у нас? Да. Два новых бампера. Мы будем применять сегодня, попробуем двухкомпонентный грунт Cardea специально для пластиков. Грунт не требует ни прищепок, грунт не требует, так сказать, адгезионных грунтов. Также он не требует никаких пластификаторов, усиления адгезии и так далее и тому подобное. В нем все есть. Работает он в двух системах, как мокрый по мокрому, так и шлифуемый. Учитывая, что бампера у нас новые, и мы с ними делать ничего не будем, то мы его будем применять в версии мокрый по мокрому. И, соответственно, покрасим эти два бампера. Вот, как бы, пока задача такая. Дальше мы будем разводить шпаклевку и шпаклевать это крыло, шлифовать следующее. Красить будем чуть попозже вечером все детали. Вот и все. Вперед в работу. Единственное, что по ним сделал, это помылся скотч-брайтом. Ну, правильно, бампера мы обработали скотч-брайтом вместе с обезжиркой. Да, перед работой дальше мы еще обязательно их протрем антистатической обезжиркой на спиртовой основе. И, как говорится, будем красить беспроблемно. Так, поехали.
полоску не гладим. Мы стараемся ее срезать. А чем плохо? Ты ее... А? Чем плохо? Всё нормально? Ну, хорошо. Ты все время гладишь. Ты видел, какой у тебя угол все время? Да я же брал что. Но ты свой не убрал. Ты можешь просто-напросто вот так вот прогладить. Здесь она сейчас вот так лежит. Хочешь проверить? Да, я верю. Смотри. Видишь, сколько лишнего снять? А пришлось это шлифовать. Логично? А знаешь почему? хотел взять. А знаешь почему? Что? Надо было брать и смотреть, а не выкидывать. Так я все равно бугры уберу, чтобы на ровную положить. Я понял. А почему бугры? Потому что не привык. Ты понял, да, что надо угол острее. Ты должен сносить Снять, шпаклевку да. лишнюю. А ты, получается, ее Я закатываешь. по-своему плюс, чтобы было что пилить. Ну вот у тебя теперь пилить. Ты понимаешь, что сейчас он должен делать шлиф уже? Ну, а у меня всего что-то. Повод для расстройства, да? Ну нет. Это там Это повод для мысли. Это повод для мысли просто, да? Я что по такой схеме первый раз в делал. следующий раз тебе нужно просто-напросто доворать. Ты же видел, знаешь, ты же вчера пробовал, ты вчера Пока не видел, пощупаем. ну вот и пощупал. Ну, вот и Через руки будет доходить. первый, блин, ну, как это? Через пинки, Нет, только через руки. Какие пинки? Человек, получая пинки, он ничему не учится, он начинает бояться. А у тебя должна лень проснуться. У человеческой лень намного круче, чем боязнь. Потому что человеческая лень заставляет человека думать, а боязнь не заставляет думать. Надо вообразить, как ты все это будешь потом пилить, да, и тогда. Да? Так ты будешь дышать этим стеклом. Возможно, софт. Теперь смотрим вниз, да? Ты помнишь, сколько у Юры было? Но ты все равно что пошлифовал уже. Это не мое. Не, это не твое. Зачем ты такой большой кусок в сторону откинул? Переходить к софту, да? Переходи. Если ты считаешь, что нужно, переходи. Когда Юра А ты соединение двух плоскостей сделал? Или тебе там не надо? Длинный спать. Ну, а ты рукой не чувствуешь? Хотя, вот, ничего доложить надо. Саша, смотри. Ты сейчас трогаешь. Я чувствую. Здесь криво, не чувствуешь. А если ты будешь вот так чувствовать, о! А ну-ка давай. Так Ровно? бодрее. Ровно? Ты когда рукой здесь проходишь, здесь так, ты когда цепляешь целую поверхность, рука начинает менять свое положение. А то, что тут ты чувствуешь, тут можешь почувствовать, тут оно ровно. А когда у тебя рука гуляет, быстро, да, ты прям чувствуешь то, что тебе не нужно. Это я понимаю, а вот это, он же даже вот нарисован. Ты правда говоришь? Вообще, вот почему у тебя получилась одна плоскость, вторая плоскость? Потому что ты шпаклевался в одной плоскости. Нет, острый сделай вперед. О, видишь?
у него пока еще парашют лишний. Я там пытался снять. Там ты его Ну, и чуть-чуть еще подрезал. Все, уже стекло. Смотри. Да, да. Он уже в плюс вальнул. Да, уже вам стеклом больше не надо. Вот подрезал. Давай, я показывал. Ты вот это режешь, видишь? Когда я так вот резал, как ты, я смотри, куда сдвигал руку, видишь? Вот. Видишь, как у меня получилось? Давление делал. Да. Конечно. Вот, видишь? Видишь? Слушайте, а вот я зарезал. Не вот так вот, вот, да. А вот так ты его контролируешь, ты по всей плоскости его дальше. Вот, поставил. Вот, видишь? Чего ты боишься его? Оно не кусается никуда. Или вот, поставил, вот пальцы, видишь, Дай положил. Вот, попробую. вот, по всей длине. Пальцем, вот. Изогнул, сюда смотри. Пальцем изогнул его, вот. Не меняя местоположение тела, никуда не ходит. Вот тут неудобно, вот, перевернул, вот. Вот сюда. Другой стороной шпателя. Тебя же не научаешь, что только это у тебя рабочая кромка. И вот рабочая, вот работает, вот. Даже можно это, и даже вот можно кантики сделать, вот, видишь. На. Все, тут уже все почистили. Софт. Надо пристреляться надо. Так, наносим софт, да? Все промазываем, забиваем в поры. Саша, и потом все, Саша, не заглаживай. О! Я помню. Все собираем под ноль. Контролируй. Нет, ты все равно заглаживаешь. Полностью под ноль. Видишь, смотри, вот этот, смотри, вот так берешь. Вот. Здесь ничего не остается у нас. Понял? Да, здесь подыграть надо. Справа. Ты там сейчас замазал пулом, софтом, какой там контроль. Там, по идее, сейчас контролировать-то нечего. Вот чуть здесь не доложил. Наполнительно заполнить. Ты вообще, когда начал шпаклевать крыло, ты вообще видел крыло? Ты его щупал или нет? Конечно. Ну, а тут ты видел, что у тебя повреждения были? Надо было и тут мазать, и тут мазать. Знаешь, надо глянуть. Тут раз, а тут два. Оно должно ровно выходить. По итогу. Фу, у нас.
Ира, если не поздно, можешь подрезать. Можешь подрезать, если не поздно. Так, прямо вот так. Вот, поставил, вот, довел, раз, вот, видишь, какой ход автоматом получился, хватит, не вот так, а вот так. Поэтому вот, вот, а ты вот так вот, не бери далеко, ближе, так, побольше тока. Снимаю я назад. Угол. Вот, вот. Угол, понимаешь, какой? Вот. Вот. Наоборот, тупой. Видишь, лишний. Смотри, вот, опять поставил, видишь, это лишний. Да. Вот тут лишний. Сейчас уже сюда тянуть не надо, потому что вот тут красиво. Все, возьми его просто так. Раз и снеси его. Видишь, нет его. Все, подсохнет это, подчистить. У тебя, видел, здесь угол завален. Давай, ставь. Нет. Пробуй. Вот у тебя вот позиционировать проще. Вот же целая плоскость. Шпатель разворачивай вверх тормашками. Вниз тяни. Вот. Вот. Давай. Острый угол, ты опять... Вот. Нормально. Все, Ваня, не заваливайся. Нормально. Вот, смотри. Видишь его? Не подсматривать. Краем глаз. Не важно, Лёх, смотри, видишь, все чисто. Не вот тут я его мажу, не этим шпателем. Вот, смотри, как ты делаешь. Расфигарил по всей а потом плоскости. ты пытаешься вот это запихнуть на маленькую площадь. Вот видишь? И потом у тебя начинаются вот эти вот собирания с этого шпателя. Видишь, что в итоге получается? А так ты вот раз,
Раз, раз, раз, раз, раз. Тут собрал по всей длине, как тебе удобно. Потом только херяк, и он у тебя тут собрался. Опять же, исходное положение. Понял? А знаешь, почему вообще еще на маленьком делают? Почему еще? Потому что тот объем, который ты выможешь, который ты успеешь вымазать. И ты всегда будешь делать один и тот же объем шпаклевки и давать все время одно и то же дозацию отвердителя. И ты к этому привыкнешь. Тебе 3-4 раза взвесить на весах или поделить шпаклевку, и ты в итоге будешь все время делать одно и то же. Два аргумента уже достаточно. Дальше продолжать. Вроде мелочь элементарная, да, но Просто подумай, что люди, кто-то до этого додумался, да? Не на планшете разводить, как некоторые, а именно на маленьких шпателях. А ну-ка наоборот. Вот мое. ну, твое, только ты мешаешь, видишь, больше на маленьком шпателе. Ну, я имею в виду руку. Пальцы раздвинь, еще раз я говорю. У тебя шпатель, вот смотри, ты видишь, вот его, и ты его держишь специально, ты его прижимаешь, и тебе неудобно. А ты его просто вот положил, как поднос, вот на тебя лежит. А этим просто придерживаешь, видишь? Фобия заморать пальчики. Ты уже в перчатках. Ты не вот так вот его мешаешь, вот, гладишь, а вот. Тык-тык-тык, тык-тык. Все, и все быстрее, в 4 раза. Чем больше ты расслабишь руку и в итоге начнешь работать рукой, тем быстрее, потому что ты руками не работаешь. Мы вот просто смотрим, меня аж коробит, вот, ну, не в обиду будет, да? А что, Ты, потому что ты вот, нет, он не проблема, что он не умеет, у него навыки есть, только я имею в виду, он все время боится что-то взять в руку, понимаешь, он если берет, он берет за кончик, если, как сказать, Вот, о, разнес его прям по этой, и маш. если он шлифует, он брусочек берет аккуратно. Промешай. Во. Раз. Шпатель. Убрал, два пальца немножко убрал, или развернул его, собрал. Во. Пальцы разнеси чуть-чуть. Удобнее будет. Не хватает. Чуть-чуть их разнеси. Дело не то, что хватает, не хватает. Ты просто почувствуешь, что тебе реально станет легче Тебе его вот держать рука- проще. Рука уставать не будет. Что Знаешь, пальцы устают? Потому что ты их напрягаешь. Ну да. А зачем? А зачем? Не, смотри, Ты в вот каком-то- подожди, стой, вот на Сейчас секунду. Он уже с Сними- отвердителем. Не гладь, а наноси. Пальцы разнеси. Ты смотри, я туда, он оттуда. Он мешает, он не под ту руку стал, тут всегда с стороны стоять надо. Так он стоял, оттуда тянул. А тут ты стоишь. Я уйду. Смотри. Потупее, да? Да. Ты же ощущаешь, сколько там ее останется. Пальцы разнеси. О.
Так, был такой уголок, да? Кривой весь. Ну, Саня тут наворотил. Видишь, мне шпаклевка нужна здесь, я ее на этом конце шпателя и позиционирую. Видишь, вот, раз. И не надо там выкладывать, как ты там. Вот, опять же, Бублики. видишь, мне вот и угол надо, и вот надо, смотри. Раз. Видишь, что я сделал? Теперь смотри дальше. Взял. Нет, видишь, мало тут. Мы сейчас намажем еще раз. Что тут до хренище надо. Сильно толстый слой. Смотри. Коронное движение пальцем.